столе, который инженерный клуб проводит совместно с Санкт-Петербургским государственным университетом экономики и финансов, межрегиональным ресурсным центром и при поддержке Союза машиностроителей. Мы выбрали сегодняшнюю тему, потому что считаем ее очень актуальной. Тема, связанная с выбором направлений и э, стратегии промышленной модернизации. Президентом нашей страны озвучена э, задача индустриальной модернизации, инновационного развития наших предприятий. И на заседаниях инженерного клуба регулярно мы обсуждаем вопросы, как э, выбрать направление модернизации нашей промышленности, какими путями пойти, как организовать работы в этом направлении, потому что действительно здесь присутствуют директора промышленных предприятий. Мы ощущаем потребность модернизации используемых технологий, развития наших основных фондов, применения новых инновационных методов производства продукции для того, чтобы быть более конкурентными как отдельные предприятия и как э, промышленность страны в целом. Для начала нашего разговора я хочу рассказать э, о одном своем наблюдении. Когда объединялись Германии, я э, имел возможность э, посетить э, промышленные предприятия, которые подпадали под программу модернизации, э, в частности, строительные ветви. Там это происходило так. Старый завод сносился полностью, площадка асфальтировалась, создавалась достаточно быстро ангарного типа сооружения, оснащалась современным автоматизированным оборудованием э и э создавалась абсолютно новое эффективное производство. Делалось это на средства, которые выделяли, выделялись европейским правительством в связи с объединением Германии, и эти верфи объединялись, э обеспечивались заказами от европейского правительства. Да, действительно, создавались очень современные, очень эффективные производства, компактные и отвечающие всем самым современным требованиям. Готовы ли сегодня наши предприятия к такому революционному пути модернизации? Наверное, далеко не все, и многие предприятия все-таки смотрят о том, как можно эволюционно развивать свои производства. И в этом случае, может быть, нужно оценить свои мощности, оценить, насколько эффективно работают те или иные ресурсы, определить, где можно сократить издержки и как можно использовать то, что имеется, и посмотреть, какие узкие места требуют действительно модернизации и обновлений. Какой путь модернизации выбрать? революционной, эволюционной, какую-то комбинацию этих путей. Вот этот вопрос хотелось бы обсудить, тем более, что сейчас в Северо-Западе создано движение по инициативе Председателя Государственной Думы, поддержанное движение президентом и э, премьер-министром движения э, участников модернизации промышленности. И вот сегодняшнее обсуждение, э, результаты, какие-то выводы и пожелания мы э, сегодня можем э, довести в центр социально-консервативной политики для э, дальнейшего э, развития соответствующих направлений. Мне кажется, тема очень актуальная, и собравшимся, будет что сказать и что обсудить. Для начала я бы хотел поблагодарить Владислава Львовича Расковалова, который предоставил нам сегодня свое помещение для встречи, дать ему краткое вступительное слово.